Всем привет, дорогие друзья, с вами снова я. Сегодня мы будем идти на место преступления. Как вы видите, та же самая дорога, где был легендарный почти что в ютубе Миша Кишмиш. Вот мы идем по той же сейчас, по той же тропе, где был он. Вот видите, та же тропа, вот все доказательство того, что мы на том же месте. Так. И вон, как вы видите, само наше место. Давайте к нему поближе подберемся. Так. Расскажите о происшествии, что было, когда вы полили костер? Пожар. Я сейчас продолжу. Вот, ребят, сейчас мы будем их снимать. Вон они сидят. Что-то делают, только не ясно, что они там творят. Давайте посмотрим. Мы не можем на это место преступления войти, потому что там они нас снимают. Давайте я сейчас продолжу. Вот походу... Ой, какой-то еще идет. Хорошо, что он меня не видел. Вот видно, у них кто-то новый. Так, отворачиваемся, ребята. Так, вон какой-то новый у них. Вон-то. Так, вот дальше. Вон они все. Давайте их заснимем. Как-нибудь удачненько. Вот так вот.